начать? Да, я сейчас немножко произнес определенное количество слов матом, и, ну, потому что, с одной стороны, кажется, что это, ну, господи, что там, трансатлантический переход. Викинги это делали, куча людей, первооткрыватели тоже каким-то образом в неизвестность, без GPS, без каких-либо навигационных, ну, в смысле, с элементарными базовыми навигационными предметами это делали. При этом, как только ты это произносишь, ты такой думаешь, очень много эмоций, какого-то, ну, естественно, страха, это очень страшно, это непонятно, как я себя поведу, но это при этом интригует, захватывает, ты думаешь, насколько вообще ты справишься с этим, как тебе там коммуницировать с людьми, что здесь, как твой организм вообще-то воспримет, переживет, и хочется верить, что он переживет. У меня очень скудный, откровенно, опыт плавания под парусом, и, возможно, как раз, ну, при этом у меня есть желание отучиться на капитана, есть желание себя в этом плане подтянуть, но как будто бы нет вот какой-то такой большой цели, чтобы к этому двигаться, направляться. Всегда вот эта вот рутина ежедневная, переживания, они захватывают и не дают к этой цели наконец-то двигаться. И хочется, чтобы это такая была, возможно, большая мечта, которая даст какой-то дополнительный буст, может быть, к моим проектам, возможно, к знакомству с еще более широким кругом лиц, пересборка себя, своих ценностей, какая-то новая инициация в этом, потому что, как мы знаем, человек инициируется через смерть, возможно, еще раз нужно через нее пройти, не в плохом смысле, в плане ритуалов. В общем, вы видели, надеюсь, ссылочку, которую я оставил в анкете. Возможно, вам будет как минимум интересно еще и посмотреть на мой проект по исторической памяти. И вот так вот в последний день я вижу ваше письмо и записываю это видео. Неожиданно зашедший ко мне поздравлять меня мой дружочек держит сейчас камеру, на кухне арбуз и прекрасная крымская шардоне. Вот. Поэтому спасибо, что уделили мне как минимум эти 3 минуты. Буду рад видеть вас, пообщаться с вами на базе Силы Ветра в Москве. Всех благ, счастливо.